Всем привет! С вами снова территория гаража и многострадальная BMW. В предыдущей части мы остановились на стуках мотора, на звуках. Вот сегодня мы попробуем разобраться. Значит, первое предположение, которое у нас возникло, что это шатун. Потом мы, значит, как-то немножко так подпередумали. Вот, решили подумать еще, подумать, почитать. И, значит, вышло предположение, что это либо цепь, либо муфта Ваннеса. И была такая мысль, при проверке уровня масла, здесь же, в общем-то, нет щупа, как бы, ну, как я вижу, как мы видим. Здесь показания по бортовому компьютеру. Когда был замечен звук, он показывал уровень масла максимум, все зашибись, все хорошо. Вот. Возникло предположение, что у него, возможно, перепаян датчик уровня масла. Поэтому он всегда показывает большой уровень, но масла там в моторе может не быть. Вот. Собственно говоря, чем все дело закончилось? Пока, значит, у нас тут все доходили руки до этой машины, она у нас стояла. Сегодня, значит, у нас на улице идет снежок, на улице холодно. Мы ее запустили, и звук, ну, скажем так, он, естественно, был лишний звук. Но он был при пуске первые 3 секунды. Потом он стал тише. Он остался, но стал тише. Загнав машину в бокс, мы полезли у нее в бортовой компьютер. Там, я не знаю, сейчас показывает или нет. Ничего там уже не показывает. Сейчас мы попробуем это. Давай я покажу. Значит, мы полезли у нее в бортовой компьютер. У нас были подозрения на неправильные показания датчика уровня масла. Так, машина замерзла, машина не отзывается. О, отзывается. Так, не вижу ничего. Информация. Источники информации, все правильно. Сервис. Вот сейчас он пишет, что уровень масла в двигателе окей. Только что он писал, что уровень масла в двигателе, короче, долейте еще литр масла. Вот. Вот прям вот буквально только что. Машину после этого не заводили. И сейчас ее, и до проверки ее не заводили довольно долго. На самом деле сейчас ради эксперимента попробуем залить туда еще литр масла и послушать, что будет. Ну что, попробуем запустить? Ну что, звук у нас остался. Звук, правда, стал тише. Вообще есть предположение по цикличности звука, что это все-таки от цепи. Вот, значит, пока есть такое предположение. Значит, как вариант, можно посмотреть что? Как вариант, можно снять у нее масляный фильтр и посмотреть в масляном фильтре наличие стружки. Вот, на самом деле, сейчас снимем крышечку, все-таки послушаем, откуда идет звук. Может быть, даже снизу с поддона еще попробуем послушать. Ну, вот крышечку сейчас будем снимать. Соответственно, 4 болтика, ну здесь 3. И здесь сбоку пристегнуты трубочки. Там снизу еще одна трубочка есть, так что крышку не ломаем. Аккуратненько снимаем. Сейчас полезем скидывать. Инструмент подберем. Круши все. Она тут не держится. Молодец. Нормально. Так, в общем, послушали мы мотор. Вот при помощи слухоскопа пробовали слушать и сверху, и сняли защиты, пробовали слушать снизу. Пока все сводится к тому, что стук идет снизу. Как бы у него не застучали шатуны. При этом там видны следы недавнего съема поддона. Вот, возможно, его снимали как раз перед продажей машины, и, возможно, по той же самой причине. Так что сейчас мы будем выкручивать масляный фильтр, искать в нем стружку, если она есть, и сливать с нее масло.
В общем, к этому мы и приступим. Естественно, у нас специального ключа нету. Если действовать аккуратно, можно открутить и другими подручными средствами. Благо затяжка здесь не феноменальная. Собственно говоря, мы сами его и затягивали. Уже вижу. Итак, опа. Вон масло все серое. Все блестящее масло. Все искрится. Все меняется. Будем думать. Приплыли. Это вскрытие мотора. Да, вот, вскрытие вот. поддона. Видно? Вот оно все. Вот оно все, да. Все там уже напилило. Все там уже Во, мало. отлично видно. Так что, ребят, приплыли. Будем принимать решение по поводу машины. Что это будет? Замена мотора, вскрытие мотора, снятие мотора. Имеет ли смысл с этим связываться? Будем смотреть запчасти и насколько оно ремонтопригодно. Итак, возвращаемся к осмотру мотора. Что там его, собственно говоря, осматривать? Мы немножечко промыли фильтр масляный. И вот такая вот там. Это все содержимое только масляного фильтра. Вот на тряпочке вот это вот. Вот тут вот красота какая. Тут можно вот так вот собрать в кучку. Вот. В общем, мотору у нас ай-яй-яй как плохо. В общем, уже принято решение на самом деле мотор менять. Вот. Будем искать, где его поменять, как его поменять. Будем искать мотор. Вот, собственно, фильтр. Он тут скукожился, потому что весь забился. Вон видно, какой красивый, как раз он подстек, подобсох. Мы его пытались промыть, продуть. Сейчас мы его еще немножко почистим, чтобы машину хотя бы из гаража выгнать. Вот. И все, будем запихивать. Будем искать, кто сюда запихнет мотор, потому что, ну, не очень у нас тут условия подходят для этого всего. Будем искать гарантию, будем смотреть, что за бюджеты получится. Выгоняем полумертвое создание. Ну вот на этом мы оставим ее пока в покое до замены мотора. Вон, смотри, плацдарм. Сейчас прыгать будем сейчас. Отправим ее в новый путь. За новым сердцем. Что ты скажешь? Погода, я скажу, что это печально, а погода красивая, хорошая. И день через Прям жопу. такая рождественская такая, прям вот подарок к Новому году будет. Нормально, все получится, все будет красиво. Вечер так немножко через жопу. Ой, да. Да BMW немножко через жопу, на самом деле. Круиз-контроль включил. Да. Прям на 1,5 километра в час. И вот так мы отправляемся за новым сердцем. На самом деле, просто эту работу в гараже сделать очень проблематично. Вот, поэтому... Габариты. Да, плюс... иначе нам пришлось бы покупать мотор вообще без гарантии. Туда, куда мы едем, там дают на это гарантию.
Стучит, родной! Еще! Опусти, пожалуйста, так же вниз. Так? Стучит! Стучит? Стучит! И все-таки она стучит! Эй! Ребята, у нас, как всегда, какая-то вселенская задница. Потому что мы выехали, договорившись скажем так, сервисом о замене мотора. Все, выехали классно, приехали, трубку не берут. Вот. Поэтому мы бросаем машину на ближайшей парковке. К счастью, бесплатной или платной, хрен ее знает. Вот. И будем разбираться завтра с утра. Но вот это вот хождение пешком по морозу. Тут у нас тут минус 55, наверное, может минус 60, я не знаю. Вот. Вообще замерзли все, как цуцики, вот хождение поиска этого сервиса. Вот. Значит, бросаем машину, разбираться будет завтра. Едем Всё. спать. Едем спать. А машину мы все-таки на следующий день сдали. Правда, ничего мы не снимали. Были не очень в настроении. И место там, ну, не наше. За будут люди, против, неизвестно. Вот. Но на самом деле взялись они довольно рьяно. Проблемы тоже там при замене выскочили. И вот спустя, по-моему, 10 дней в общей сложности нам сказали, что можно приезжать машину забирать. И мы приехали ее забирать. Заодно пофотографировали снятый мотор старый, посмотрели, как она работает. Ну, вот это было вот так. Ну, работает довольно тихо. Может, не хватает. Ну, правда, я без воздуха приехал, это все. Очень тихо, блин. Итак, ребят, на дворе 10 декабря 2017 года. Прошло 10 дней с того момента, как мы сдали машину на замену мотора. Вот 5 минут назад нам ее отдали. Вот. Ну, 5 минут, полет нормальный. Мы, собственно говоря, еще не выехали с территории, там, где работают ребята. В принципе, никакой разницы я сейчас не вижу с тем, как, ну, должна. То есть она не стучит, она едет, все здорово, все хорошо. Вот, посмотрим. Поехали мы к себе в гараж. Посмотрим, что из этого получилось. Итак, ребят, слава богу, мы благополучно доехали. Значит, машина вроде едет, вроде работает, без лишних звуков, никаких ошибок пока не горит, на самом деле еще толком ничего не смотрели. Вот, есть какие-то приколюхи у нее, там еще по подвеске вылазят, опять что-то слышно, там туда-сюда. Но вот сейчас все-таки мы очень надеемся, что эпопея с силовой установкой, с коробкой, с мотором закончится. Мы сейчас еще немножечко подделаем там всякие там лампочки, подвеску и наконец-то отправим машину в эксплуатацию. Вот. Так что на этом мы, наверное, эту часть закончим.
Если вам интересно, полезно, пишите лайки, ставьте лайки, подписывайтесь и пишите комментарии. А на этом пока от императора и лысого человека.